этот нахуй. На Шкоде. Долбаная дура, блядь. На нахуй. Долбанул его только что. Да. Вот этот большой, в общем. Да. Большой вот этот вот. Долбанул вот этого. Он ему зеркало оторвал. Вот этого. Успешно выбрался во двор. Царские стрельцы, спешащие растаскивать пробку, на ходу махали мне шапками. Ребята почти все знакомые. Я тоже козырял, избавляя шапку. Куда он пошел? И играть на днях с гостиным двором. Ебанулся, там что 3 ли? кубических каравана. Видел, Да, видел, я что остановился. Гости проехали. Ёбаный в рот, блядь! Пиздец нахуй! Вчера в Риме, а с утра ну прямо горилла, мама мия. Планирует пути для отступления. Вот это вляпался, синее движение. Она молчит, нарочито, сексуально улыбится. Меня корежит. Ёба. Побыстрее бы слиться. Вдруг поворот ключа, убогие на пороге, две тети вытирают ноги. Малышка к ним, щенячья нежность. И ты, мама, с тетей. Ебать. Молодежки разогрелись, влетели в наш первый час. Далее вас ждет рубрика «Самоловедение», а также «Холодная девятка» и «Где моя тачка, чувак?» Суперигра. Слушаем. Радио. Реклама на Камеди Радио. Давно мечтаете о ровных и красивых зубах только до конца. Не сидеть при своих близких. В дальнейшем можете воспользоваться адвокатом, заявлять ходатайство от ввода вправе, ознакомиться со всеми материалами дела. Вот что здесь вот. Дай мне. Шеф, вылезь, пожалуйста, быстрее. Чё? Там не остановка, сейчас подъедем. Ну чего ты бегаешь? Водитель десятка, справа, останавливайся.
Да, ну, в принципе, Майдан, он там, точнее, площадь независимости, он сам по себе книги относительно новая вещь, поскольку еще в начале 19 века там было кое-где болото. А сейчас делают на старинной соседской площади, и это очень красиво. И Шейсер выдержит любые капризы погоды. Шейсер.рф. Кровля в проверенные стихии. You